22 июля. Пляж Набережная ДЖМТ. 1, 2. Смотрите, какое сегодня бушующее море. Вау, посмотри, какая большая, чайка. Да, пойдемте чуть-чуть поближе. Жалко, она меня не увеличивает. Сегодня очень большая волна и сейчас очень сильный ветер. Посмотрите на меня. Вот они, девочки. Вот она, Викуля. Вот она, Кирюшулька. Сладкая. Представляете, я в том году потеряла кепку. Я была в Новомихайловском. Ты потеряла кепку. Говорят, если что-то теряешь, то обязательно приедешь еще на море. А у нас, получается, Вика все, потеряла кепку вчера. Мы не нашли, сегодня новую ей купили. Тоже с ушками. Да, вот она, как раз вон чайки полетели. Значит, приедем. Вообще, переедем на море, будем на море жить. Все, накрыла волна нас. Накрыла волна. Все, надо отсюда подальше отходить. Мои ноги теперь мокрые будут. Все, не заходите больше, пойдемте подальше, пожалуйста. Да, чуть-чуть намокли лосины. Ну ладно, ничего страшного, подкатим. И все, больше туда не идем, а то будем потом мокрые. Просто планируем подольше погулять. Подышать. Послушать шум моря, ветер, смотрите на меня. Я в капюшоне, в кепке. Я мерзляк. У девочек спрашиваю. Я говорю, холодно. Кира, Кир, тебе холодно? Холодно тебе? Говорит, нет. Что это за ням-ням? Вот причал первый. Вон что-то в море еще плавает. Какая красота! Какая красота! Глаз просто не оторвать. На эту красоту. Солнышко выглянуло сквозь туч. Сейчас возможно спрячется. А мы идем на площадку. Сейчас дальше причала, чуть будет площадка детская. Девчонки там поиграют, а я позанимаюсь спортом. Ну это же кайф. Близко не буду подходить, а то меня опять накроет волной. Спасибо. Сейчас мы ручки тебе вытрем, зайка. А это что за воробушек здесь? За котеночек. Вот здесь у меня салфеточка. Подожди, Кирюня, отойди, пожалуйста. Викуль, на, держи. Все, Кирюнь, говори всем пока.